а не осмотр, поэтому можно и без видео. Начинаем? Все готовы? Так, аускультация. Очень важный момент в практике любого врача. Собственно говоря, проводить аускультацию должен уметь абсолютно любой доктор, неважно, чем он занимается. Терапевт, кардиолог, хирург, не знаю, мне кажется, даже лаборант должен уметь проводить аускультацию. Студенты подойдут через 25 минут. Это значит, самое интересное, ну, мы надеюсь, что студенты ничего не пропустят. Так, в принципе, прежде чем, это правило общее, прежде чем подходить к животному, да, мы вначале на него смотрим. Поэтому, да, владельцы могут вообще оценить состояние животного. Ко мне недавно пришел зминхунд, я там в дальнейших наших циклах буду еще рассказывать, с жуткой отдышкой, собака не могла нормально идти. Притом владелец совершенно спокойно со мной разговаривал, и особо не смущало его это мероприятие. Вот. Поэтому, конечно, прежде чем начинать что-то слушать, надо вообще посмотреть на собаку, с чем они пришли. Вот. Мы в первую очередь смотрим на положение тела в пространстве, да, то есть как животное у нас, в принципе. Сейчас я секундочку, извиняюсь. Дочь моя, иди, пожалуйста, к бабушке. Мамочка, пожалуйста. Ну я закрылась, но я же не могу совсем, она стоит под дверью, кричит. Так, о, какая, я извиняюсь, дитё требует внимания. Более того, чтобы вот этого не забывать, ничего делать, особенно начинающим врачам-терапевтам, или если вы хотите как-то поднять имидж клиники, я бы советовала, в том числе и для терапии, делать определенный бланк осмотра, если у вас есть особенно программное обеспечение, где бы были прописаны вот некоторые эти моменты, да, чтобы не тратить время для заполнения ручкой, но чтобы это делать, потому что потом, когда вы отдаете владельцу на руки какую-то маленькую бумажечку, где в лучшем случае написаны только рекомендации, это, ну, не очень удобно и, ну, не мешает. Написано, больше указано. Ну, хорошо. Я не знаю, это не важно. Я точно знаю, что и в еноте, и у нас ветсофт. Ну, в общем, это не программы, которым вы заплатили за это деньги, и они однозначно пойдут вам навстречу, потому что они сами заинтересованы в усовершенствовании своей программы, чтобы внести туда все необходимые пометки. Да? Притом удобно делать так, чтобы если вы не заполнили какую-то графу, чтобы она не распечатывалась вовсе, да, чтобы она не стояла пустой. А если есть возможность все это вносить, это дисциплинирует врача. И таким образом, если вдруг он вообще забыл провести, к примеру, аускультацию, это я поправляла. Чуть-чуть звук, потому что было очень громко, шуршало. Нормально слышно сейчас? Ну что ж такое-то? Нормально? Какое-то волшебство со звуком. Именно на аускультации. Все берем фонендоскоп и прикладываем к компьютеру. Итак, значит, смотрим, как животное стоит. Очень часто при тяжелом дыхании животное не может вообще лечь в кабинете, да, это тяжело. Оцениваем частоту дыхания, замедленное, брадипное, насколько глубоко животное дышит. Это все можно делать, просто выглянув из-за стола, посмотреть на своего пациента. Оцениваем ритмичность дыхания, есть отдышка, либо нет отдышки. Да? Мы потом отдельно вернемся к состоянию отдышки.
Какое дыхание? Грудобрюшное, брюшное, либо грудное. Есть ли истечение из носа, если они есть, насколько они обильные, симметричные они или нет, то есть из обоих ноздрей или нет. И, собственно говоря, совершенно не лишним заглянуть уже, когда мы подошли к пациенту, в ротовую полость, чтобы оценить цвет слизистых, посмотреть, нет ли там каких-то разрастаний, скопления значительных там слюней, какие-то объемные образования, либо инородные тела. Иногда люди забывают это сделать. У меня были такие пациенты, которые ходят по врачам с огромной опухолью во рту, и никто ее не посмотрел. Как вообще животное дышит? В норме дыхание грудобрюшное, да, то есть в основном работают межреберные мышцы, диафрагма мышца, и незначительно может вовлекаться мышцы брюшной стенки. Грудное дыхание у животного – это ненормальное, да, то есть когда животное дышит только лишь грудью активно. Это могут быть боли в верхнем отделе живота, из-за этого животному трудно подключать мышцы брюшной стенки. И иногда это бывает при травме грудной клетки, но тогда дыхание будет грудное, но поверхностное, неглубокое. Либо когда есть какое-то значительное давление на диафрагму, да, это может быть при переполнении желудка воздухом, при асците, при каких-то очень объемных образованиях в брюшной полости. Да, то есть если животное не может подключать к дыханию мышцы живота, брюшной стенки, то значит, скорее всего, там что-то мешает. Это надо обращать внимание, по крайней мере, пропальпировать или спросить у владельцев. Напротив, если животное активно дышит брюхом, да, то есть у нас брюшной тип дыхания, это может указывать на боль в грудной клетке. Также это могут быть какие-то травмы, переломы ребер, да, то есть животному, грубо говоря, больно и страшно сделать глубокий вдох, это травмирует мягкие ткани. Иногда это бывает при нарушении проходимости дыхательных путей, когда животное не может просто сделать нормальный, адекватный вдох. Это надо отражать обязательно тоже в бланке. Ну, я отражаю, мне несложно. Выделяет еще различные дыхания. Ну, такое наиболее, наверное, которое чаще всего приходится использовать в описании истории болезни, это дыхание Чейн-Стокса. Дыхание связано обычно с угнетением центральной нервной системы. Да, это такое прерывистое дыхание, то нарастает, а потом постепенно уменьшается, волнообразно, да, как бы по синусоиде движется. Да. Вначале животное по чуть-чуть дышит, потом сильнее, потом опять дыхание становится менее частым. Обычно оно притом достаточно неглубокое и приступообразное. Очень плохой признак. Видя, что животное так дышит, надо бежать за ремнабором и готовить стационар. Понятно. Отдышка. То, что мы достаточно часто спрашиваем у владельцев, есть ли у животного отдышка. То, что врач подразумевает под отдышкой, и то, что владелец, зачастую не одно и то же. В принципе, что такое отдышка? Да? Это затрудненное дыхание, которое развивается из-за дефицита кислородного обмена. А отдышка может развиваться как из-за боли, из-за, такой значительной должна быть боль уже давняя, из-за проблем непосредственно с дыхательными путями, с легкими, и из-за сердечной недостаточности, естественно. Да? То есть когда у нас нет адекватного кислородного обмена в легких, да, либо со стороны сосудов какие-то проблемы идут, либо со стороны самой легочной ткани. Часто владельцы воспринимают слово «отдышка» как, для них это понятие как тахипноид, да, то есть когда у животного просто частое дыхание, не затрудненное. И обычно, когда спрашиваешь, есть ли у животного отдышка, говорят, конечно, вот после того, как он поиграет, активно побегает, либо в жару. Надо еще раз как-то переспрашивать, потому что зачастую это не отдышка, это просто учащенное дыхание. Если мы с вами побегаем в жару, у нас, наверное, тоже будет тахипноид. Различают инспираторную отдышку, когда нарушение вдоха идет, какие-то есть нарушения обычно в верхних дыхательных путях, да, то есть может быть сужение трахеи обычно, при выраженном коллапсе трахеи.
может быть экспираторная одышка, на выдохе, когда затруднен выдох в основном, при хронической обструктивной болезни легких. Ну, это такой термин, больше относящийся, наверное, к медицине, но когда есть какая-то обструкция, у нас наиболее часто это могут быть кошки с астмой и прочие истории, и смешанная одышка. Ну что же за жизнь такая? Может, поближе подвинуться? Я предлагаю, у кого что-то квакает, может тоже перезагрузить компьютер, потому что как-то странно. Я буду стараться говорить не очень быстро и почетче, чтобы было в записи все действительно хорошо слышно. В принципе, зачем нам наша чудесная аускультация? Пожалуй, это один из самых доступных и дешевых методов, вместе с чем она очень полезна и информативна в диагностике болезней сердца и легких. Для чего мы проводим аускультацию? Я всегда начинаю аускультацию, даже если животное пришло с выраженной одышкой, все равно с определения тонов сердца. Сразу же мы можем понять и частоту сердечных сокращений, ритм, оцениваем дыхательные шумы и одномоментно проводим оценку пульса. Аускультация помогает нам выявить скрытые патологии, например, при плановых осмотрах там, щенков, либо каких-то, наоборот, возрастных пациентов, нередко обнаруживаются, ну, обычно скрытые патологии все-таки сердечные, без симптомов. И, конечно, когда доктор проводит грамотную аускультацию, это поднимает рейтинг врача в глазах пациента. Да, потому что иногда, когда к нам приходят владельцы с животными из других клиниках и говорят, что вот там доктор меня даже не послушал. По себе могу сказать, что иногда там я, когда со своим ребенком куда-то хожу к врачу, и, например, там доктор в поликлинике прикладывает на 2 секунды холодный фонендоскоп, в результате чего ребенок задерживает дыхание и вообще отказывается дышать фактически, и это считается аускультацией, ну, как минимум, я расцениваю это как халтуру. Поэтому 2 минуты качественно проведенной аускультации позволит вам лучше наладить контакт с владельцем, да, то есть он будет к вам относиться уже серьезнее, что вам не все равно. Чем слушать? Собственно говоря, кому что нравится, но правила таковы. Существуют стетоскопы, безмембранные, да, приборы для аускультации, фонендоскопы, мембраны либо с одной, либо с 2 сторон, и стетофонендоскоп, где есть с одной стороны воронка, с другой стороны мембрана. Здесь дело привычки. Общепринятая тема такова, что стетоскопом лучше слышны более мягкие шумы, более тихие шумы, можно так сказать. То есть их, возможно, удобнее использовать для аускультации легких, а фонендоскопом слышны более громкие, звонкие шумы, то есть для каких-то стридорозных там состояний и аускультации сердца. Но это, скажем, такая теория. По факту хорош тот фонендоскоп, который вам удобно. Я категорически настаиваю на том, чтобы у каждого врача был свой фонендоскоп. То есть, конечно, в клинике обязательно должны быть фонендоскопы общего пользования, да, на случай, кто что-то забыл, сломалось, потерял. Но, во-первых, это вещь, да, личная, да, определенная гигиена, из ушей в уши вставлять. Во-вторых, хороший фонендоскоп имеет определенный загиб под форму ушей, да, достаточно удобные, они отличаются. Когда я начинала работать анестезиологом, у нас не было толком еще никаких мониторингов, и фонендоскоп это было что-то такое, что фактически из ушей не доставалось. И вот к концу дня уши просто болели, потому что фонендоскоп был не лучшего качества. Поэтому спустя какое-то время я купила себе хороший фонендоскоп, могу, в принципе, на души его прорекламировать. Я пользуюсь Литманом,
У меня специальный кардиологический записывающий. До этого был Литман-педиатрик, тоже очень нравился, просто его кто-то одолжил и никак не возвращает уже несколько лет. Ну, это не важно, главное, чтобы это был ваш удобный фонендоскоп, в который вы точно знаете, что, как слышно. И это очень важный момент, потому что если фонендоскоп плохой, можно не слышать ничего, не потому что вы плохо слушаете, а потому что ваш прибор не позволяет просто вам нормально работать. Так, слушаем в тихом кабинете. Обычно владельцы тоже прям хорошо это воспринимают, когда просишь их помолчать какое-то время. Надо быть сосредоточенным на то, что ты слышишь. Не раз если заказывать фонендоскоп дорогой из Америки, он там в 2 раза дешевле. И пока мне так было 3 года назад, когда я себе его покупала. Надо быть сосредоточенным на том, что ты слушаешь. Иногда замечала за собой, честно сознаюсь, когда параллельно говоришь с владельцами и проводишь аускультацию, потом убираешь фонендоскоп и понимаешь, что ты не помнишь, что ты только что услышал. Правда, на 99% это связано с тем, что у животного нормальная аускультация, нет никаких патологических ни шумов, ни хрипов, потому что чем больше вы слушаете, тем у вас накапливается определенный такой банк в голове звуковых файлов, которые вы уже ассоциируете сразу же с той или иной патологией или нормой. Животное должно стоять в обычном положении, да, лучше стоя. Вот. Еще раз говорю, оборудование должно быть исправно. Когда мне приносят фонендоскопы там, с треснутыми пластиковыми мембранами, это смешно. Вот. Надо стараться, чтобы животное не пыхтело, не мурчало и не кашляло, иначе невозможно сделать аускультацию. И бывает иногда, что от этих помех избавиться невозможно. Значит, собственно говоря, в карте так и должно быть записано, что аускультацию провести невозможно. Если с одышкой бывает тяжело справиться, да, то есть там животного отек легких, вы можете только в стационаре справиться с одышкой. С мурчанием попроще. Можно либо заткнуть кошке одним пальцем ноздрю, одну, либо поднести ваточку со спиртом. Спирт иногда действует и на собак, да, это заставляет животных на какое-то время задержать дыхание. И, собственно говоря, вы можете хорошо прослушать уж точно тоны сердца. А потом уже 1-2 вдоха, которые животное совершает, можно оценить работу легких. Если животное кашляет, самый простой способ просто дать ему откашляться. Вот. Ну и, конечно, записываем все, что услышали, иначе можно забыть просто, не вспомните. Вот, собственно говоря, еще какой момент забыла сказать про хитрости. Если животное пыхтит, либо как-то беспокойно себя ведет, можно на короткий момент его отвлечь. Да? То есть либо свистнуть, либо хлопнуть. Животное отвлекается, достаточно несколько секунд, которыми можно воспользоваться и провести аускультацию. Пусть это будет не самое полное обследование, но, по крайней мере, вы можете иметь примерное представление хотя бы о работе сердца. Так, сердечные тоны выделяют, да? Это первый тон. Закрытие митрального и трикуспидального клапана в начале систолы. И S2 – это закрытие аортального клапана и клапана легочной артерии. Характеризуют эти тоны все по-разному. В русской литературе более привычное словосочетание буп-туп. В английской это будет лап-дап. Дап пишется тоже через ю. Тоже по привычке. Неважно, как вы будете это характеризовать, но для себя надо понимать, да, что бутуп, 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 лаптап, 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 как вам милее. Я вообще призываю всех не стесняться, если шум, если вы не так давно проводите аускультацию, попытайтесь проговорить сами про себя, как этот шум звучит. Это очень помогает. Где мы точки оптимума. У кошек эти точки достаточно
Относительно силы размеров и в грудной клетке, да, например, у меня диаметр фонендоскопа сам по себе, он достаточно большой, порядка 3 сантиметра, да, помним размер кошачьего сердца, и буквально чуть-чуть надо смещать его в одну сторону, в другую. Топографически, собственно говоря, слушаем там, где анатомически располагаются те клапаны, на которых мы хотим выслушать поток крови, да. Собственно говоря, с левой стороны мы выслушиваем клапан митральный, аортальный и клапан легочной артерии. С правой стороны мы выслушиваем трикуспидальный клапан. Громкость и четкость тонов сердца помогает понять, насколько вообще вы верно проводите аускультацию. То есть, вот вы слушаете там 1000 кошек, вы знаете, с какой примерно кошачьей сердце. Ну, если эта кошка не супер какая-то толстая. Таким образом, вы можете в правильном месте у вас находится фонендоскоп, да, то есть вот, немножко смещайте его к точке оптимума, пока вы не достигнете максимально качественного, громкого и четкого звука. Если, несмотря на все ваши усилия, вы понимаете, что громкость тонов все равно снижена, то здесь уже надо искать какую-то патологию, что мешает адекватно и хорошо слышать эти тоны. То есть это такой определенный ориентир вообще, чтобы понять вам, да, в дальнейшем, да, если тоны сердца звучат тихо, то, естественно, и какие-то звуки легких будут еще тише звучать, если, к примеру, это животное с очень выраженным ожирением. Итак, беремся за аускультацию сердца. Оцениваем ритм регулярный либо нерегулярный. Помним, что нерегулярный ритм обычно это характеризует дыхательную аритмию, хотя аритмии могут быть и другие. Да? Для собак это норма. У кошек нерегулярный ритм это ненормальное состояние. То есть, если у кошки присутствует синусовая аритмия, либо тем более вы слышите какие-то еще более непонятные, нерегулярные сокращения, это однозначно повод дополнительно исследовать сердце, скорее всего, снять электрокардиограмму и сделать эхо сердца. Частота сердечных сокращений на приеме у собак в среднем от 60 до 160, у кошек эта цифра выше, можно достигать цифры порядка 240, что можно считать таким вариантом нормы. Да? 240 фактически невозможно. Да? Но представьте себе, это 3 раза в секунду. Фактически, да, вот так фактически бьется сердце. И очень напуганных кошек это вот нормальная ситуация. Чтобы при помощи аускультации определить другие аритмии, существует дополнительная способ одномоментной аускультации и оценки пульса, пульсовой волны. То есть, когда вы, собственно говоря, выслушиваете S1, S2, да, то есть у вас есть знак, что систола сердца произошла, вы должны в ответ получить пульсовую волну, ощутить ее пальцем. Если некий стук был, но пульсовой волны не было, то можно предположить, что это сокращение было неэффективным, что может наблюдаться, например, при экстрасистолии. То есть, когда у животного есть желудочковая экстрасист, снижен, и пульсовая волна будет дефицитная, нерегулярная. Ну и при каких-то других сокращениях, да, когда как-то сердце сократилось, но, опять же, адекватного сокращения желудочков не произошло. Иногда это работает, и, конечно, если частота сердечных сокращений не катастрофичная. То есть определить что-то у кошки с цифрой 240 фактически невозможно. Что очень легко и хорошо определяется ухом, это мерцательная аритмия. Конечно, 100% указать ее по аускультации нельзя, но предположить можно достаточно достоверно. Обычно это слышно как... То есть ни бутук, ни лапдап, ничего такого нету близко. Нерегулярные тоны, беспорядочные, но достаточно громкие, четкие, но совершенно хаотичные. Да, то есть, напоминаю, мерцательная аритмия – это когда у нас происходит мерцание предсердий, и они работают несогласованно с желудочками несколько раз чаще.
Тоны сердца могут быть, должны быть, еще раз говорю, достаточно громкими, хорошо слышными, и понять, насколько они громкие или тихие, можно только проводя много-много-много-много аускультаций каждый день. Если тоны сердца приглушены, там и плохой фонендоскоп, не оптимальное место для аускультации, вы просто не в том месте слушаете, да, то есть еще раз говорю, если вам плохо слышно сердце, постарайтесь сделать все, чтобы его было слышно хорошо. Если мы уже точно знаем, что первые два фактора нас не касаются, тогда реально выраженное приглушение тонов может указывать на наличие выпота либо в перикард, либо в плевральную полость. Может указывать на новообразование грудной клетки с той стороны, где вы проводите аускультацию. Да? То есть когда есть некий барьер, который не дает звуку от сердца нормально проходить в ваш фонендоскоп. Тоже кишечник мешает прохождению звука. Иногда при выраженной дилатационной кардиомиопатии из-за слабого сокращения тоже может быть тоны очень такие вяленькие, приглушенные. И из-за снижения во время дегидратации животного может это быть. И при просто особых положениях сердца в грудной клетке, например, тоны сердца всегда более медленно все. Я пока молчала, слышно? Да что ж такое-то? Звук есть? Нет? Это про ожирение. Это я просто не дожду, когда грузится файл. Про ожирение и про приглушенные тоны. Не стоит думать, если вы видите толстое животное, не надо сразу же, ой, у него будет плохо слышно сердце. Смотрите, если очень большие нарицания на звук, я могу попробовать еще раз перезапустить компьютер, но боюсь, это займет некое время. Значит, вот, например, тот терьер, он, конечно, колоссальный имеет ожирение, больше фактически в 3 раза своей нормы. У него плохо слышно сердце, но слышно сердце по другой причине плохо, потому что у него разрыв мочевого пузыря, и у него шок, и у него снижен выброс. Поэтому прежде чем просто приписать животному какое-то ожирение, надо хорошо еще раз все подумать. Усиление тонов сердца. Усиление первого тона. Да, напоминаем, что первый тон отвечает за закрытие митрального и трикуспидального клапана. В принципе, это является животных с узкой грудной клеткой. Тонуса указывает на артериальную гипертензию. Закрытие митрального трикуспидального быстро схлопывается, и в результате тон наблюдается намного реже и может быть связано, к примеру, с легочной гипертензией. Да, то есть, когда в сосудах легких у нас повышены, и для того, чтобы туда загнать кровь, правому желудочку приходится прикладывать больше усилий, состояние стенка его при этом обычно утолщено, и, соответственно, закрытие клапана легочной артерии происходит быстро и звучно, что может приводить к усилению S2. То есть очень важно помнить, откуда что. Только
Он со звуком еще. Животное, но это тоже, что я, собственно говоря, хотела сказать, что не у всех худых все очень хорошо слышно. У этой собаки терминальная стадия хронической почечной недостаточности, и слышно тоны у нее плохо, потому что сердце работает у нее уже плохо. Что ж так нужно? Я не понимаю, почему... Я, в общем, мне вроде хорошо звук, я все время слежу за движением. Ладно, я очень расстроена этим мероприятием, но буду продолжать. Так, раздвоение тонов еще разделяют. Нормой является раздвоение второго тона на вдохе или раздвоение первого тона у крупных пород собак. Это связано с тем, что у крупных пород собак идет как бы такое медленное закрытие митрального трикуспидального клапана из-за большого размера левого желудочка. Также выделяют дополнительные тоны, такие как S3 и S4. И это достаточно характерное мероприятие, характеризуется как ритм галопа. Чаще всего он проявляется у кот на диастолическую дисфункцию, левый желудочек, да, звучит, все знают, как трудум. И это характерно, это обязательно отражать, особенно, еще раз говорю, если это кошки, таким кошкам однозначно, потому что у них может быть гипертрофическая кардиомиопатия. Находки, это могут быть дополнительный щелчок при пролапсе атриовентрикулярных клапанов, и иногда отмечают перикардиальный тон, но это тоже такая ситуация редкая, это связано с дополнительный тон, он громче, чем S3, и он идет от перикарда, который не дает нормально сокращаться левому желудочку, да, он его сжимает. Я, в принципе, за всю свою практику единственный раз. Ой. Что ж так поэтому? Шумы сердца. Шум сердца, собственно говоря, он так и шумит, шипит. Указывает на наличие турбулентных потоков. Да, в норме потоки ламинарные, когда образуются какие-то завихрения. В первую очередь мы определяем, где шумит. И оцениваем интенсивность, насколько нарастает он, они высокие либо низкие эти шумы. Хорошо, потому что нам дальше еще больше, потому что у меня тоже все тормозит. Давайте тогда 2 минуты перерыв.